Доброе утро, друзья! Время 6 часов утра. Мы попиваем кофеек. Позавтракал я сегодня рано. В 4 часа аж. Печка вчера разгорелась. Лег, было жарко. Закинул сверху сырых крупных поленьев, вот таких 2 штуки. Они разгорелись, было жарко, я уже потел, но потом, когда они прогорели, стало комфортно. И в спальнике очень нормальной, комфортной температуре поспал. Когда стало прохладно, я поначалу не хотел еще вставать, но потом думаю, не, надо встать, подкинуть дрова. Потом, когда печка полностью прогорит, будет плохо разжечь ее. Встал, посмотрел на часы. Было ровно 4 часа. Пару угольков было. Я подкинул снизу сухих, сверху чуть покрупнее. И пару полешек сверху опять закинул. Ну, не сырых, а так, на полпечки только. Разгорелось. Стало тепло, комфортно. У меня уже будильник кричит. Я на пол шестого, на 5 поставил, на 5 часов поставил будильник. Раз прокричал, два прокричал. Но не так хорошо, комфортно, тепло стало. Я опять, короче, а в 4 часа я позавтракал. Попил чай с бутербродом из отбивных. Вот, на сытый желудок мне так хорошо стало, я опять уже начал засыпать. Будильник орал, смотрю, замолк. Думаю, что-то не то. Глаза открываю, светает уже. Я думаю, надо вставать. Вот встал. 6 часов. На улице уже все видно. Вон. Намело снега. Все в снегу. Выпало где-то сантиметров, наверное, 20-30, не меньше. Это с метелью. Ветер также продолжает дуть. Ну ничего. Все оставляем везде. Берем с собой только пообедать. То есть термос я уже заправил. Перекусить что-то в обед. Остальное все оставляем здесь. Сохнет футболка. Вот, кстати, всегда беру с собой вторую футболку. Потому что поработал вчера. Весь был сырой. Повесил. Она у меня высохла. Ночью проснулся сегодня, вспотел. Сырой. Повесил. Одел сухую. Надо всегда, чтобы на теле была сухая футболка. На сырую футболку жар, холод, очень легко заболеть. А сухая футболка к телу — это всегда приятно. Так что это недолго, не тяжело в пакетик свернуть и положить футболку. Футболки, носки всегда надо с собой таскать. Ну вот, завтракаем, собираемся и встречаемся на реке. Ну, доброго утра, друзья. Пока мы собирались, стало совсем светло. Что у нас по погоде? А по погоде у нас ничего хорошего. На улице потеплело. Плюсовая температура. Это середина февраля. Идет снег. Ой, идет дождь. Сырой снег с деревьев падает прямо на голову. Вот пару раз уже упало. Берем самое необходимое. Берем лыжи, пешню, лопату, топор, удочки, чайник, котелок. Рюкзачок один возьму, чтобы пообедать. Ну, естественно, ствол. И все остальное, все оставляем в землянке. Приедем сюда вечером, чтобы все с собой не таскать. Сегодня и так тяжело будет. Минус в том, что могут открыться перекаты. И там, где... Лишь бы там не застрять. А то там есть такие места, где просто утоптанный снег, снизу вода. Как бы очень будет опасно, если будет таять, ничего хорошего. Ладно, все, не теряем времени, собираемся, погнали.
Ураган, ураган. Так, что? Брать, не брать корыто? Корыто заднее. А, возьму. Дрова надо будет привезти, если что. Опа. Если будет тяжело идти, там на реке оставлю. Доброе утро, друзья. Хотя оно не очень доброе. Только приехал на речку, слышу что-то щелк. И у меня поломка. У меня отломалось дышло. Оно уже в прошлый год ломалось, я заваривал. И по сварке опять лопнуло. Сейчас новые ураганы уже идут. Усиленные дышло. Идет они полукругом. Крепко, капитально, при всем желании не сломаешь. А тут это у них 3 года назад было. Получается, недоработка или что. Будем что-то думать. Будем как-то привязывать веревкой или что, чтобы хотя бы до дома доехать, как-то добраться. Вот такая, друзья, у меня печалька. А что мы видим по реке? А на реке у нас все замело. Вчерашние лунки я еле-еле нашел. Снегу навалило 20 сантиметров свежего снега. Все просто замело. И теперь мы что? Будем пробовать. С техникой разберемся позже. Если будет никак, будем ходить пешком. Но до дома-то как-нибудь мы все равно доберемся. Перевяжу, завяжу и доеду. А пока пробуем, друзья. Ну что, все по тому же сценарию. Нижняя тяжелая мормышка Уралка с червячком, сверху нимфа с посадки опарыша. Попробуем сначала буквально по 2-3 раза. Если хариус есть, я думаю, он подойдет. 3. Если нету, мы это оставляем и проверяем все это еще один раз мормышкой. Вон сколько снега навалило. Сейчас, я думаю, опять пойдет вода. На реке будет очень сыро. Весна наступила что-то слишком рано. Середина февраля, у нас плюсовая температура и дождь. Как это отразится на клеве, мы сегодня увидим. Пока тихо. Здесь бывает, рыба собирается. Как-то помню, с Ромкой были. Ромка еще мелкий был. В начале января, что-то 3 или 4, не помню. На каникулах. Минус 27 выехали. Нет, вру. Выехали было минус 17, минус 13 даже. Выехали, дотопали на лыжах. Пришли, переночевали. Что-то холодно в землянке. Топлю, а она не согревается. На улице звезды, тишина. Я даже не понял сначала, что мороз-то ударил. Утром отправил Ромку, говорю, иди, просвежли лунку, подыри, полови пока я соберу рюкзак. Прихожу, у Ромки уже 7 штук, вот таких вот хорошеньких. Он прямо с одной лунки, бац. Надергал. Папа, что-то, говорит, у меня леска толстая. Я посмотрел, а у него леска уже с палец. И лунки замерзают. Порыбачили мы. Что-то поймали килограмма, наверное, 3-4 тогда, буквально сразу, за полчаса. И все, чувствую, что ноги замерзают, руки замерзают, но невозможно рыбачить. Давай-ка, Рома, думаю, бегом к машине. Я так машину не заведу. К машине прибежали на лыжах. Я включил зажигание и офигел. Минус 38 градусов. Это за один день такой перепад. Еле-еле, но завел машину. Ну ничего, завели, доехали. Рыбалки не получилось, но вот то, что мы полчасика половили, клев был вообще изумительный. В начале января, в мороз, рыба клевала ого как. И основную часть поймали здесь, ну и там за поворотом еще. Так, ну что, у нас не хотят. Пойдем поставим эту удочку и будем пробовать мормышкой. Ну вот, друзья, вот так я заколхозил свою поломку. Надеюсь, я не только до дома доеду, но еще и покатаюсь на рыбалке. Вот
крепкая веревка. Ну и ветрище. Крепкая веревка. Перевязал вот так на 2 узла со слабиной. И перевязал здесь тоже на 2 узла. Потом взял березовую палку. 2 оборота скрутил. Упер сюда. Хотел отпилить, но пока думал на 3-й, сломалось. Но вот, все. Минимальный ход, еле-еле буквально шевелится. Напрочь затянуто вдоль и поперек. Оно уже, я так думаю, не разойдется. И чтобы веревка не развязалась, закрепил еще вот проволока здесь. Ну, покатаемся, если нет, посмотрим, может быть, еще что-нибудь придумаем. Но пока вот как-то вот так все у нас получилось. Кусок веревки как раз у меня в кофре лежал, проволочка, палочка, и все. Можно ехать дальше. А дома уже приедем, все это капитально заварим, помощнее уголок с обоих сторон. Вот если бы они заварили сразу так же, этот уголок почему-то не проварили, а здесь было просто, а вся основная нагрузка идет сюда. Ну ничего. Зато теперь у них, ого-го, сейчас вставлю кусок видео, какой уголок сейчас идет уже, какое дышло идет на ураган Сибирь. Там уже при всем желании не поломаешь. Смотрим. Ну, все, глянули? А у нас и так пойдет. Ну что, теперь бурим эти лунки. Ну, бурим, как бурим. Протыкаем вот. Место видно. Тут не так сильно замело. Глянем буквально по 2-3 заброса и едем дальше. Нормальная, да, бомбежка идет. Сверху с деревьев падает сырой снег, как бомбы. Вон, только что здесь упало. Под деревьями много не постоишь. Буквально 2-3 заброса и все. Блин, меня тоже немного зацепило. Порыв ветра дунет, и вот эти кучи... Нет, я лучше уйду. Вон. Такой снег на голову упадет, мало не покажется. Ветер все дует и дует. Вот он и надул это тепло. Если бы ветра не было, вообще классная погода. Только для рыбы, видать, тоже что-то это не очень. Или здесь рыбы нет. Не знаю, но поклевок что-то не видать. Сейчас буквально по 2-3 заброса. Каждую луночку и поедем. Если есть, я думаю, он хапнет. Опа, тут тоже дерево. Валим, пока не пришибло. Во. Веселая сегодня у нас будет рыбалка. Бомбическая. О, вот что творится. Так, мы сейчас даже и не будем тратить время. Мормышки проходить не будем. Поедем дальше, куда вчера не ездили, пока там перекаты не открылись. Такой теплынь они махом откроются. Потому что там льда нету. Там укатанный снег. И все. С Ромкой, когда приезжали, там еще была река открыта. Морозами немножко корочку прихватило, навалило снегом. И все. Все, нету, не хотят. Ну что, поехали. Проверим наше изобретение.
дождь идет. О! Поджопник весь сырой уже. Ну, ладно. Вроде держится. Ага, щелкает. Лишь бы не отвалилось, а то придется на дороге пешком выходить. Да еще в такую погоду. Лыжи-то по такому не катят. О, по моему следу вчера заяц бегал ночью. Или это не заяц? Нет, это не заяц. Это выдра. Это выдра, вон. Вон она, оттуда пришла. Речку, там река идет, поворот делает. А она знает все эти повороты. Зачем ей обходить лишнее расстояние? Тут перекат мы сейчас проехали. Скоро он откроется. Так. Ну вот. Прибыли. Здесь попробуем. О, у меня какая кнопка стоп. Провод где-то оборвало. Об кусты, об сучи. О! Держится. Шатается, но держится. Здесь все нормально. Но тут и целое было, мы просто здесь усилили. Почему они вот так вот не усилили, как здесь? Ладно, дома доделаем. Ну, теперь будем искать вчерашние лунки. А их замело, а их замело. И где их найти, не знаю. Замерзнуть-то не замерзли. Но где они? Хрен его знает. Вот тут, наверное. Ага. Одну нашли. Осталось еще 9 найти. Так, ну что, все 10 лунок мы нашли. И будем пробовать. Собралось, нет, за ночь что-нибудь. Раз, два, три. Буквально по 3 раза. Потому что если хариус есть, он ударит сразу. Но если нет, то нет. Ну вот еще приехали на новое место. Пробурил пробные 3 луночки. Сейчас поставлю сюда 3 удочки. И сделаем несколько лунок. Будем пробовать. Ну а пока по традиции испробуем по пару забросов. Проверим на наличие хариуса. Блесенка с нимфой. В паре они. Пара разведчиков, так сказать. Вот, друзья, такой прекрасный плес. Разбурили. Сделал 15 лунок. И ни одной поклевки.
По идее, здесь рыбы должно быть немерено. Здесь я ловил рыбу и неплохо харится. В принципе, даже и лунок не было. То, что мы с Ромкой пробурили несколько лунок в январе еще. Те старые лунки были. Тогда хоть мы пару штук здесь поймали вроде бы. Сейчас ни одной поклевки. Так что не поверю, что здесь рыбы нет. Скорее всего, она не хочет брать. Пока ничего интересного. И мы едем дальше. Везде вода, везде сыро. Все сырое уже, сам напрочь тоже сырой. Снаружи потому что идет дождь. Изнутри потому что вспотел, пока бурился. А куртку раздеть никак. Продует махом. Не хочет. Подожди. Что это было? Нет. Сейчас-то я зацепился об лёд, а что-то похожее было на поклевку. Или показалось. Не, рыба здесь должна быть, она просто неактивная. Ладно, вечерком еще здесь проверим. Пока едем дальше. Едем дальше, едем. Едем дальше. Тут начинаются вот перекаты опасные. Лишь бы не провалиться. С Богом! Когда мы с Ромой были, здесь все было еще открыто. Очень опасно тут. Тут под снегом сразу вода. Вон выдра вчера ходила. Тоже коза такая. Опа-на. А вон уже и перекат открывается. Опа. Опа. Вода выступила. Выступила вода с переката. Это не есть хорошо. Он сегодня может открыться. Мороз нужен, мороз, чтобы замерзло все это, прихватило. А у нас дождь идет вместо мороза. Это очень и очень плохо. Можно провалиться. Так, ну вот. Доехали до нашего места, до куда вчера мы доезжали. Сейчас попробую найти старые лунки. И попробуем здесь. Вчера не клевало, может быть сегодня клюнет. Тоже место обалденное. Тоже рыбу я здесь ловил неплохо. Ну что, пока выключаемся до первой поклевки. Ну вот и первый хорюзок на сегодня. Закинул одну удочку. Пошел ставить вторую, смотрю, клюет. Вот такой вот хорюзечек. Украл у меня опарыша. Отдай. Отдай опарыш. Не хочет отдавать. Не крупный, но первого отпускать не буду. И так сегодня уже
Часа 2, наверное, прошло впустую. Так. Ну, наконец-то дело сдвинулось с мертвой точки. Я даже вторую удочку не успел поставить. Только отошел. Бам. И готово. Время 15 минут 12 уже. Через 45 минут обед. А у нас в улове один хариус как был, так и есть. Все, один единственный. И больше ничего. Обурил весь плес. В 2 ряда. Ни одной поклевки. Так что до обеда у нас осталось еще 45 минут. 12 часов будем обедать. Обедать или просто чай с бутиком попьем. И у нас останется еще часа 3, наверное, и все. Потепление никак не отразилось на клеве. Даже еще хуже стало. Вчера хоть 7 штук поймал, сегодня только одного. И все, ни одной поклевки. Сейчас пойдем дальше буриться. Надо еще как-то обратно выехать через тот перекат. Там льда нету, а поверху выступила вода. Это значит очень опасно, потому что на воде корыто неуправляемое и может понести прямо в промоину. О! О-хо-хо-хо-хо! Мама дорогая! О! Вон какие хариусы! Зародыш, блин! Не, так мы не договаривались. Все, пошли буриться дальше. Не хотят, как хотят. Будем нового искать. Ну вот, не прошло и полгода, поймал второго все-таки хариуса. Пробурил 20 лунок. Дальше туда, через каждые 3-4 метра, плотненько-плотненько. Ни одной поклевки не было. Не может быть такого, чтобы здесь рыба не была. Клевое место, нормальное место, не обурено. Просто не клюет. Вернулся, поставил удочку, с которой гулял. Только поставил, бац, поклевка. Так вот, только поставил, думал, ладно, сейчас чаю попью. Тын-тын, на стоячку. Вот такой вот харюзочек. Второй. Он первый здесь, он второй. Это за целый день. Обалдеть. Погодка вообще паршивая. Поливает дождь, я уже весь сырой. Бушлат полностью насквозь сырой уже. Не может быть, не верю, чтобы здесь не было рыбы. Она просто не хочет брать. Вся надежда на вечерний клев, конечно. Ну что, клюет, не клюет, а обедать надо. Время обеда. Обед у нас то же самое, что и вчера. Надо доедать салат, отбивные, пампушки чесночные, чай. Ну, конечно, рыбацкий напиток. Куда без него. Надо... Вот с утра не выпили, и не клюет. Попробуем перебить эту карту. На сухую, говорят, рыба не клюет. Сейчас мы это проверим. Одну рюмочку. Ага. И посмотрим. Если будет клевать, будем знать, как бороться с бесклевьем. За вас, друзья. Такое бывает. Мне как-то было... С утра выехал. С избы уже получается.
с раннего утра, где-то, наверное, половину шестого я уже был на реке. За целый день я поймал 2 или 3, наверное, хорюска только. Вот таких же. Не крупных. Потом где-то половину первого попало 6, поймал. Дошел до этого места. Да, кстати, до этого места я дошел. Оставил, я на лыжах тогда ходил без буксировщика. Рюкзак, все оставил там, шел налегке, взял такой черный пакет только с ручками. Одну удочку или 2, не помню уже, ледобур. И на лыжах, пластиковые лыжи у меня были, сюда раз. Шел, дошел до этого места. И как начало где-то половину 4, наверное, клевать. Я пакет наловил одного за одним, так бац. И все, в принципе, клевало, еще темнело. А у меня продукты там далеко, получается. Можно было в этой землянке, конечно, переночевать. И все, думаю, что я пакет поймал нормально. Взял пакет, чтобы ручки не оторвались, прямо вот так вот в руках донес. С отличным настроением дотопал до машины на лыжах. Уже ночью пришел к машине, приехал домой, отработал 2 смены на работе. Приехал, получается, через 4 дня. Все. Поймал буквально где-то, наверное, килограмма 2, наверное, рыбы. И все. Река была взорвана, это во-первых. Может быть, выловили, может быть, просто не клевала. Кругом лунки, кругом... Ну, видно было, что рыбачили вот за эти 4 дня. И больше так не клевало мне вот тот год потом. Вот. Ну, 1 раз вот удачно пакетик я наловил. С утра тоже не клевало. Бывает такое. Будем надеяться, что сегодня будет точно так же. Нет, так завтра. Сегодня еще остаемся. Посмотрим, может завтра что клюнет. Если там еще перекат не растает, может придется купаться сегодня или... Ну ладно, не будем загадывать. Не будем думать о плохом. Кушаем. И будем дальше искать, буриться, пробовать. До первой поклевки. И все-таки рыбацкий напиток, друзья, работает. Пообедал я, взял удочку вот эту, пошел по лункам, иду. И вот эта крайняя удочка, которую я оставлял на крайней лунке, смотрю, бам, поклевка, я подбежал, и вон, друзья, смотрите, какой красавец здесь сидел, какой красавец нам попался. А на нимфе опарыша нету, уже кто-то был походу. И на червяка, вот на нижнюю туралку, получается, он попал. Енскадан. Значит, рыбацкий напиток работает. А я уже хотел, думаю, до конца дойду. Если поклевок нет, соберусь и поеду, думаю, пока перекат не растаял полностью, поеду куда-нибудь на более безопасные места. Но теперь я точно не поеду. Как-нибудь мы перекат этот проедем. Будем буриться дальше, будем искать. Ура, друзья, ура! Вот он, красавчик. Енскадан. Так, ну чё, один он здесь был? Или еще что-то есть? Хорошенький. Самый крупный за вчера и сегодня. Вчера такого не было. Все. Никого. Но это ничего страшного. Время клёва придет, и они заклюют обязательно. Подождем твою маму. Подождем твою мать. Енскадан.
Так, ну что, у нас еще 3 лунки здесь есть. Я также иду с мормышкой, каждую лунку бам-бам по 2-3 раза. Смотрю, у меня аж кивок там загибается. Сейчас пробуримся дальше. Может быть, и найдем мы сегодня хариуса. Обнадежил. Оп, вот он. Вот он. Ничего, так ударил бодренько. Оп. Блин. Вот это был сход. Была поклевка, друзья. И он укололся. Значит, хариус начал брать. И это здорово. Только что я здесь проходил. Ну как только что? Час назад где-то, наверное. Все было глухо. Сейчас поклевки пошли. Значит, надо буриться, буриться и буриться. Оп, вот он. Вот он, друзья. Йенс сказал. Иди сюда, мой хороший. Так, это какой сегодня у нас? Раз, два, три, четыре, пятый. Пятый. Ну вот, рыбацкий напиток работает. Все-таки надо было мне с утра было накатить. Накатил чарочку. И все. Оп, пошел процесс. Второй. Так, пробурил еще. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 лунок. Сейчас пойдем проверять. Здесь пока никого. Здесь, ну, по одному хариусу дал рыбный бог нам. Как Иван Григорьевич говорил, Петр Павел, рыбный бог, дай нам рыбки на пирог. 2, 3, этот вообще красавчик. Так, ну-ка, что там? Есть, что нет? Пока нет. Ладно, рыбач. Сейчас мы новенькие луночки проверим. Ну вот и моему терпению пришел конец. Пробурил еще раз, два, три плеса. Поклевок я больше не видел. Поливает дождь. Скорее всего, очень низкое давление. Вон какой стеной просто стоит дождь. Я весь сырой. Собираю удочки. Там еще вставные оставил 3 штуки. Все собираю и на полных парах держим обратный путь. Дай бог, чтобы переехать перекат. Если я перекат перееду, до темноты можно будет успеть еще пару мест обловить, где уже лунки готовые. Ножи на буре я затупил, попал об камни. Сейчас уже менять не буду. Избушки поменяю. Лунок и так до хрена. Пробурил сегодня не меньше 100 лунок. В каждом плесе, считай, по 15-20, наверное, лунок. Все, терпение кончилось. Есть улов. Раз, два, 3, 4, 5. 5 штук. Так что сматываем удочки.
Едем обратно. И все-таки это случилось, друзья. Хотел уже идти обратно. Поставил буксировщик. Там 3 вставные у меня было. Проверил. Пусто. Но один червяк был погрызан. Взял мормышку, думаю, еще разик пройдусь по лункам. Ну что, лунки растаявшие, все это по-быстрому. Раз-два, раз-два. И вон, наверное, где-то раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 на 10-й лунке. Вот. Вот какой красавец, друзья. Вон. Янцикаден. И знаете что? У него... сейчас покажу. Пиявка. Была пиявка на нем. Это значит, что хариус, получается, стоит. Где-то здесь вот была пиявка. Получается, он стоит. Не двигается. Уже нету. Но была она, была. Вот она, вот она. Вот она, пиявка такая вот. Вон. Они присасываются к рыбе. Когда они стоят, не двигаются. Получается, хариус есть. Вот такой вот. Вот такой вот, ура! Янцикаден. 6-й. Еще одного поймаем и будет 7, как вчерашний результат. Но сегодня 2 вот таких вот крупненьких. Наверное, по весу тяжелее. Что-то мне перехотелось ехать в избу. Наверное, я пройдусь еще по лункам. А вдруг поклюет? Поехали проверять. Перекат? Ну да. Перекат надо бы, конечно, проехать. Ну, до темноты еще часик есть. Так что еще порыбачим. Еще будет, нет? Кстати, сопротивлялся капитально. Еле-еле в лунку завел его. Крутил так и так, никак не хотел в лунку заходить. Если б с дури потянул, наверное, точно леска бы не выдержала. Так. Вот так вот раз. Отпускаем до дна 2. Потихонечку шевелим. И 3. Лунок много. Надо успеть все проверить. Ну хотя бы на этом плесе, которые 2 плеса уже проехали сейчас. Ну все. Все собрал, все упаковал. Поехали. Поехали. Проедем этот перекат, который, наверное, уже полностью растаял. Ну и если успеем, там потом возле избы немного еще порыбачим. 7-го-то надо поймать. Вчера 7, сегодня 6, 13 получается. Не густо. Прошлый год в это время с одной лунки 13 вытаскивал. Год на год не попадает. Дождь целый день поливает. Ох, сейчас если морозы ударят, нас будет держать хорошо. Ну, с Богом. Уже открыт. Он уже открыт. А как я здесь проеду? Мама. Так. А чё? Выбора нет. Надо как-то ехать. Тут никак, там открыто. Ладно, рискнем.
еще дырявит везде. Вроде прокатило. Все. Завтра уже сюда точно не приеду. Так, еще вот здесь вот опасно. Еще вот здесь вот опасно. О, все, проехали. Слава тебе, Господи. Самый опасный участок проехали, а там должно быть нормально. Так, тут у меня луночки пробурены. Буду пробовать. Пробовать буду все пробуренные лунки до конца. Вот, друзья, все-таки 7-го я поймал. 7-й хорюзок. На закате дня все-таки клюнул. За целый день. С утра до вечера. Всего 7 штук. Ну, еще пяток мелких был, я их выкинул обратно. Как-то вот так. Вчера 7, сегодня 7. Но еще не стемнело, я еще рыбачу. Может быть, еще кто-то доклюнет. А вдруг? Чем черт не шутит? Вдруг да сейчас начнется вечерний клев. Обошел почти все лунки, которые я набурил сегодня и вчера за целый день, за 2 дня. И вот только на одной клюнул. Не хочет. На камеру-то совсем не хочет. Ладно, выключаемся пока. Ну вот и все. Проверил все пробуренные лунки. Больше поклевок я не видел. И в итоге у нас улов так же, как и вчера. 7 штук. Вот наш весь улов. С раннего утра до позднего вечера. Эти 2 здоровяка, конечно, порадовали. Вчера таких не было. Эти, конечно, поменьше, но... Не клюет, не клюет. Вчера не клювало, сегодня не клювало. Будем надеяться, что завтра будет клювать. Ну как не клювало? Клюнули же вон. Удовольствие получил. С здоровяком вообще поборолся. Секунд, наверное, 10 я вытаскивал его, крутился возле лунки. Нормально. Все нормально. Все, едем в избу. Сегодня нам дрова готовить не надо. Снег кидать не надо. Приготовим ужин и спать. Сегодня раньше ляжем спать, завтра раньше встанем. Все, встречаемся в избе. Всем доброго вечера, друзья. Сегодня мы ужинать садимся немножко пораньше. Время где-то 6:30. Да, 25 минут 7. Сегодня не надо снег чистить, все почищено. Дрова все-таки я немного сушняка сделал для растопки. Приготовил запас, чтобы без проблем ночью затопить. Сегодня планирую лечь немного пораньше. Наверное, скорее всего, придется ночью растапливать печь. Так. Ужин у меня тот же самый, что и был вчера. 2 банка супа. Вот. То есть вот она уже. Чем буду ужинать завтра, я еще не придумал. Покажет день, как он покажет. Если он покажет так же или хуже, я могу собраться и уехать. Мне без клёвия тоже неинтересно, как бы. 2 ночи я провел. Одну, это 2. Посмотрим, что завтрашний день скажет. И по результатам завтрашнего дня будет принято решение. Останусь я еще на ночь или поеду домой. Сегодня мы поймали так же, как и вчера, 7 хорюзов, но по весу сегодня поболее.
И за это давайте выпьем, поднимем бокал. О, хорошо. Сегодня в обед после стопочки-то заклевала. Вы скажете, наверное, ну алкаш, алкоголик, пьет постоянно. Я ничего не пью, вон. Второй день заканчивается, рыбацкий напиток у меня еще первая бутылка. Мне еще и на завтра хватит таким темпом. Когда один у меня так. Вдвоем, троем, да, там компания, базар, вокзал. Там как-то веселее. Когда один, зачем много? Немножко. А немножко надо. Не то чтобы надо, но вот я так думаю, зрители, кто ходит на рыбалку, ну процентов 90 берете ведь с собой? Берете. Тем более в избушке. После трудового и рыбацкого дня, почему бы нет, по маленькой. Я считаю, это нормально. Главное знать меру. А сегодня я устал, капитально устал. Ну, 200-то, наверное, точно станет вместе с вчерашним. Что-то надо еще. Или рано, или то, что потеплело резко давление, я не знаю. А причина какая-то есть. И эту причину ты никак не определишь. Я как-то пробовал вести записи. Вот пойду на рыбалку. И по приходу смотрю. Когда клевало, когда не клевало, все я записывал. И записывал полностью все подробно. Прогноз погоды, какой он был. Это фаза Луны, направление ветра, температура, давление. То есть я возвращался историю погоды. Вот, допустим, 2-3 дня я был на рыбалке, домой прихожу, открываю компьютер и точно переписываю. И вы знаете, никакой не статистики, а как никакого постоянства, то есть нет. Если один год, допустим, в середине февраля, при такой погоде, при таком ветре направлении клевало изумительно, то через год можно вообще ничего не поймать. Хотя все один в один совпадает. Я 4 года вел наблюдение так постоянно. Направление ветра записывал, давление. Я ни к чему не пришел. Как говорят обычно, на восточном ветре не клюет. Я при восточном ветре один год какой-то, прошло, конечно, уже время, за один день поймал 28 килограмм хариуса. За один день. Вру, опять соврал. Это 28 у меня был общий улов за 3 дня. Первый день я поймал 15 килограмм хариуса. Второй день я поймал 11 килограмм, а на третий день только 2 килограмма. И все. 2 дня клевало, а третий уже все, еле-еле там насобирал. Хотя рыба есть. Рыба есть, она показывает, что есть, клюнет и все. А так, чтобы активно, чтобы, вот, допустим, мормышка падает и сразу же, не дойдя дна, уже хлопает. Такое очень редко бывает. И вот, когда попадешь на такое, это здорово. Сегодня крупняк, крупный, который был, поборолся капитально. Я его еле в лунку завел. Это получается они активностью, хотя некоторые вот вы как сопля вот так выходят, даже и не шевелятся.
Сегодня чего-чего я успел уже набуриться и порыбачить, и столько мест поменял. И рыбачил-то на тех местах, где прошлый год даже Саньком клевало. Ну, ничего страшного. Ладно, не буду вас задерживать. Спасибо, что смотрели мои похождения. Спасибо, что были со мной, что смотрите мой канал. Кому-то это может показаться странным, но такая жизнь. Мне интересно. Мне интересно ходить, мне интересно ловить, мне интересно снимать. А снимать мне интересно с детства. Я с самого детства помню, в классе 7, наверное, купил первый фотоаппарат Велиавто. Ездил в поселок к сестре старшей. Мы ночами, помню, печатали вот эти фотоснимки, все клеили на холодильник, было такое, да. Потом уже обогреватель, глянцеватель или обогреватель, не помню, что вы взяли, чтобы быстрее сушить было. Фотографий с тех лет у меня просто километр. Потом, когда уже стал работать, помню, в 2004 году взял суду 30 тысяч, как сейчас помню. Получал я где-то тогда 1002, наверное. Заплатил 45, как сейчас помню, эту суду я проклинал. Я думаю, все, это первый и последний раз, когда я брал суду. Но потом, конечно, брал еще. Купил ленточную камеру за 8 тысяч, короче, где-то она стоила GVC. Архив видеозаписи у меня просто в ящиках лежит. Надо как-то это, не знаю, сберечь, оцифровать. Там и дети мои маленькие, все такое. Все время снимал. Потом, когда появились цифровые фотоаппараты, я на мыльницу эту тоже снимал. У меня все это лет 5-6, наверное, все съемки грузил в компьютер. В итоге у меня дети компьютер спалили. И все пропало. Жесткий диск есть, а как скачать оттуда информацию, я не знаю. Вся цифра за 5 лет у меня пропала, получается. Ну вот. А здесь на ютубе канал, получается, и снимаю, и выкладываю. И если YouTube не пропадет, это уже ничего не пропадет, даже если компьютер полетит, там еще что-нибудь. Это история. В первую очередь я это делаю все для себя, для своих детей, внуков, чтобы могли посмотреть, в конце концов, когда меня уже не будет, что я был такой-то. Ну, это в планах такое. А, конечно, за себя, для себя, то есть. Мне самому интересно, допустим, прошел год, я, бывает, возвращаюсь к старым записям, и мне очень интересно смотреть свои же записи. Все, заболтался. Как-то вот так, друзья. Еще один день в лесу прошел отлично. Несмотря на общую усталость, что, видать, от бурения, что ли, плечи немного побаливают, руки. Но это все от того, что уже они устали, соскучились по работе. Несмотря на общую усталость, все вот так, все великолепно. Такая жизнь мне нравится. Я живу этой жизнью, я отдыхаю в лесу, я вообще балдею. До свидания, друзья. До завтрашнего дня. Завтра будет новый день, завтра будут новые лунки. Планы придут с утра. Может быть, пойдем в другую сторону. Может, проверим сначала эти. Все будет видно завтра. Посмотрим, что нам скажет погода. До завтра, друзья.